Снегопад сегодня, 20 января. Вот здесь жанровые скульптуры на 18 микрорайоне около детского сада Харлаш. Что-то там грохочет. И метет, метель. Снег, да? Тут елочки. Это не елочки, это сосенки. Они уже подросли. А это высохло. Яблоко. А тут слева забор Листвана Харлаш. Сегодня 20 января. Идет снег такой. Снегопад. Ветер, да, так ветер в лицо дует. Чувствуется.